Упали в руки письма фронтовые, их солдат усталый посылал жене. Он писал их редко в те сороковые, на жестокой той, на жестокой той, на жестокой той яростной войне. Берут за сердце те слова простые, ночами в памяти моей не спят. Годы грозовые, письма фронтовые, будь здоров и счастлив, дорогой солдат, будь здоров и счастлив, дорогой солдат. Он писал их где-то в поле перед боем, в той короткой, горькой, чуткой тишине. Ничего случиться не должно со мною, а случится что, а случится что, а случится что, помни обо мне. Берут за сердце те слова простые, ночами в памяти моей не спят. Годы грозовые, письма фронтовые, будь здоров и счастлив, дорогой солдат, будь здоров и счастлив, дорогой солдат. На прощание родиною больше жизни дорожить. Знаешь, дорогая, это как дыхание. Невозможно нам, невозможно нам, невозможно нам по-другому жить. Берут за сердце те слова простые, ночами в памяти моей не спят. Годы грозовые, письма фронтовые, будь здоров и счастлив, дорогой солдат, будь здоров и счастлив, дорогой солдат. Здоров и счастлив, дорогой солдат, будь здоров и счастлив, дорогой солдат. Михаил Львов, солдату. Чтоб стать мужчиной, мало им родиться. Чтоб стать железом, мало быть рудой. Ты должен переплавиться, разбиться и как руда пожертвовать собой. Какие бури душу захлестнули, но ты солдат, и все сумей принять от поцелуя женского до пули, и научись в бою не отступать. Готовность к смерти тоже ведь оружие, и ты его однажды примени. Мужчины умирают, если нужно, и потому живут в веках они. Сергей Васильев, поле русской славы. Медленно и бережно ступая, мы идем под небом голубым, в полевых ромашках утопая,
вежливо дорогу уступая синим колокольчиком степным. Любо здесь увидеть стаи птичьи и не видеть дым пороховой. Вот оно, во всем своем величии, поле нашей славы боевой. Вот оно, простерлось перед нами, встань к нему родимому лицом, полюбуйся пышными цветами, политыми кровью и свинцом. Кажется, пригнись к земле холодной, чутким ухом ближе припади, и услышишь звук трубы походной у пригорка тихого в груди. Это здесь, под хмурым небом бранным, шел туляк на смертный бой с врагом, пробивая путь четырехгранным кованым карающим штыком. Это здесь, на голубом просторе, на виду меркнущей зари, разливали огненное море яростные наши пушкари. Это здесь, на этом самом месте, не ходивший к страху на поклон, испытав всю жгучесть нашей мести, содрогнулся сам Наполеон. Поле брани, поле русской славы, это здесь, черней горелых пней, полегли фашистские аравы под огнем советских батарей. Русский воин, разве ты в неволе можешь быть, пока ты сердцем жив? Разве ты минуешь это поле, гордой головы не обнажив? Разве вдохновенно и сурово слово клятвы вслух не повторишь? Разве боевое это слово в славные дела не воплотишь? Где б ты ни был, честный русский воин, помни, о тебе гремит молва. Будь всегда носить в крови достоин гневный жар великого родства. Бейся в схватках равных и неравных до конца, плати врагу сполна. Помни, что ты правнук и праправнук доблестных солдат Бородина. Владимир Фирсов. Гарнисты побудку играют, граница пылает в огне. Солдаты переднего края, как совесть, приходят ко мне. Солдаты не ведают страха под натиском вражьих атак, и русской в обнимку с казахом ложатся под вражеский танк. Родные хлеба догорают, сгорают и очи слепят. Солдаты переднего края под красными звездами спят. Их дети стоят на границе, и свет этих звезд берегут, и мирно пылают зорницы, и реки спокойно текут. Гарнисты побудку играют, как прежде в назначенный час. Солдаты переднего края, мы стали достойными вас. Мы помним великие беды, прислушайтесь к нашим словам. Мы каждою новой победой сегодня обязаны вам. И в звездные дали взлетая, салют отдают корабли солдатам переднего края, погибшим во славу земли. Александр Филатов. Узнай себя. Узнай себя, когда хлестнет сирена по нервам обнаженным в тишине, и все всерьез, и ты в дежурной смене, хотя недавно примерял шинель, пускай тебя проверит жизнь солдата. Нелегкий марш, полуночный подъем, узнаешь все, каким ты был когда-то, каким ты стал, не дать не взять орлом. Евгений Ерхов. Дорога. Дорога, дорога, дорога.
Ни дня без нее нам ни сна. Ударит под сердце тревога, и под ноги ляжет она. Крутая, до пятого пота, шальная, подметки горят. А шел бы и шел, все охота, хоть 100 километров подряд. И как ни была бы рискова, не сбавишь, не сдашь, все равно. Да просто и право такого из нас никому не дано. И силы лишались, и глохли от воя моторов, но шли, впрягаясь с ней, словно в оглобли, в разбитые две колеи. Зови нас, тревога, в колонны, дорога, указывай путь. А письма из дома спокойны. И, собственно, в этом вся суть. Николай Старшинов. Я был когда-то ротным запевалой в давным-давно прошедшие года. Вот мы с учений топаем, бывало, а с неба хлещет ведрами вода, и нет конца раздрызганной дороге, густую глину месят сапоги, и, кажется, свинцом налиты ноги, отяжелели руки и мозги. И что поделать? Обратишься к другу, но он твердит одно: не отставай. И вдруг наш старшина на всю округу как гаркнет: «Эй, Старшинов, запевай!» А у меня ни голоса, ни слуха, и нет, и не бывало никогда, но я упрямо собираюсь с духом, пою. А голос слаб мой, вот беда. Но тишина за мною раскололась от хриплых баритонов и басов. О, как могуч и как красив мой голос, помноженный на сотню голосов! И пусть еще не скоро до привала, но легче нам шагается в строю. Я был когда-то ротным запевалой, да и теперь я изредка пою. Александр Филатов. Коль шинель на тебе, значит, время пришло испытать и себя, и дорогу. Что там будет в судьбе, не загадывай впредь. Только помни, что будет тревога за покой матерей, за улыбки детей, за грядущую радость подруги. Ты в тревоге своей никогда не робей, автомату доверься и другу. Коль шинель на тебе, значит, живы враги у твоей, у любимой России. От тревог и от бед ты ее береги, не жалея ни жизни, ни силы. И когда автомат новобранцу отдашь, не забудь передать и тревогу за отца и за мать, за невесту, за наш мир, идущий нелегкой дорогой. Анатолий Галепа. Орлы. А генерал шутил охотно, с дымком ел кашу вместе с нами. Потом гвардейцев нашей роты назвал не как-нибудь, орлами. Видать, за то, что хоть выкручивай прилипшей рубахи к телу, что с громовым «Ура!» могучим мы на эту высоту взлетели. Коль снова в бой, мы так же выстоим. А так ветра пусть бьют в лицо. У нас отваги крылья выросли. Мы все похожи на отцов. Виктор Верстаков. Физическая зарядка. Словно свету конец, раздается подъем. И тебя повело, закружило автоматным, ружейным, гранатным огнем,
распорядок ударил по жилам. 2 минуты в строю. Прекратить разговор. Рота смирно, направо, повзводно. На гражданке хозяин собаку во двор не пускает в такую погоду. Но уже разогретые мышцы поют, в легких буйствует хмель кислорода. Ах, по что на гражданке и псу не дают быть счастливым в любую погоду? Евгений Грязнов. Полигон. Грохочет гром над полигоном, забыв про отдых свой сон, бьем по мишеням. Раскаленный в ночи не стынет полигон, и ветер зноем переполнен, и от жары спасенья нет. Степь ждет дождя, но вспышки молний всего лишь отблески ракет. Когда грохочет гром ракетный, то даже ситничка не жди. Степь засыпает в час рассветный, и, может, сняться ей дожди. Покуда степь нужны солдаты, ты послужи, как полигон. Придет и та пора, когда ты родишь колосьев чистый звон. Алексей Карев. Учебный бой. Учебный взвод готов в учебный бой. Противник свой, но он не даст поблажки. Лежим в густой траве, между собой о чем-то тихо шепчутся ромашки. Сначала все казалось пустяком, но вот над полем красная ракета. Приказ вперед к высотке, а потом метнулась под ноги планета, и в сторону шарахнулись кусты. Вперед, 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 и не иначе. Ведь каждый знал, без этой высоты мы ничего пока еще не значим. Сергей Орлов. После марша. Броня от солнца горяча, и пыль похода на одежде. Стянуть комбинезон с плеча и в тень, в траву, но только прежде проверь мотор и люк открой. Пускай машина остывает, мы все перенесем с тобой. Мы люди, а она стальная. Владимир Карпека. На тактике. Осенний день сырой и тусклый, все поле залито водой, и учит ползать по-пластунски пехоту прапорщик седой. Мокры шинели и помяты, грязюку черпает сапог, в десятый раз ползут солдаты, а он кричит: «Еще разок!» Ползут опять по глине склизкой, а прапорщик совсем не злой. Он просто знает, пули низко стригут над самою землей. Недаром у него на шее алеет шрама полоса. Он их жалеет, и, жалея, гоняет лишних полчаса. Александр Александров. Автомат. Длинные солдатские дороги, круты, подъемны на ветрах, гудят натруженные ноги в отяжелевших сапогах, и гимнастерка давит туго, и пояс жмет сильнее огня, но автомат щекою друга легко касается меня. Он на ходу не режет плечи, не давит спину автомат, хоть и тяжел, а с ним мне легче. В нем силу черпает солдат.
Игорь Кобзев. Недаром одеваем мы упорно в защитный цвет ряды своих полков. Зеленый цвет военной нашей формы, тот цвет родных покосов и лугов. Не зря, солдат, ты носишь гимнастерку под цвет своей отеческой земли. Ты должен быть внимательным и зорким, чтоб недруги подкрасться не смогли. Не зря, солдат, дана тебе пилотка с лучистой государственной звездой. Ходи, солдат, достойною походкой. Ты человек особый, непростой. Не зря, солдат, ты носишь постоянно тяжелые стальные сапоги. Пусть от твоих шагов за океаном притихнут слишком бойкие враги. Сергей Викулов. Когда солдат целует знамя. А мы-то помним, мы-то знаем, о чем он думает, солдат, когда развернутое знамя целует сжавший автомат. Отчетливо, как день вчерашний, с тобой мы помним, друг, годок, и тот нестыдный под рубашкой во все лопатки холодок, и тот не столь уж отдаленный гул и молчание полка, и тот трехкратно опаленный огнем атаки шелк знаменный, багрово падавший с древка. Мы помним, как над нами рдел он шитьем, а мы к нему губами, что белее мела, по одному. И нам казалось вмиг тот самый, ты это помнишь, старина, что мы целуем руку мамы, которая у всех одна, которая в рубцах и ранах, война пришла в ее края, которой жаль сынов, но храбрых, а трусы ей не сыновья. И как ее благословение нам был наш стяг, и потому мы становились на колени, чтобы притронуться к нему. Умеем верить и любить. Друг на друга мы, пусть не похожие, но все пойдем на обеих любой. Мы счастье любимой родины связали собственной судьбой. Все мы парни обыкновенные, и недаром мы сильны той дружбой солдатской верною, побеждала в дни войны.